Ну-ка. Класс. Тесто. Все хорошо у тебя получается. Только. Солька. Еще семечки. Семечки льняные, Да. коричневые. Конечно. Да. Коричневые, да. Хорошо. Белые семечки маленькие, да? Кунжут, да? Да, надо. Хорошо. Ну, попробуй туда. Смешивать будем с мукой уже? Да. Пора? Да. Ты готова? Да. Хорошо. Мирка, не ешь сырое тесто. Ем. Не ешь. Так. Вкусно? Семечки. С семечками, да? Вкусно у тебя получилось? Хватит.
Мира, не подходи. Видишь, кот агрессивно настроен. Они ж душатся. Видишь, какая не боится. Обычно боятся. Кушает яблочко, да? Короче, тебе все предстоит сегодня. Хорошая сам черри. Все к черри лезут. Ну, яблоко было, да, хотя дали. Много людей возит. О, смотри, как он поедет красиво. Какие у него блестящие колеса, видишь? А навстречу ему такой же